Доброго всем времени суток, добро пожаловать на канал Дорога на Инфо. Спасибо за то, что вы со мной, за поддержку канала, за ваши замечательные, прекрасные, позитивные и не очень поучительные, веселые, грустные комментарии. Спасибо вам. Также благодарю за лайки, за подписки. Тема сегодняшнего расклада: его явные и тайные мысли о тебе. Сегодня посмотрим, что загаданный вами мужчина думает о вас. Что явно, а что может быть даже скрыто от него самого. Он сам себе не дает отчет в собственных мыслях, да? Или не хотел бы с этим мириться, с этими мыслями, признавать даже их. Итак, для начала подумайте, пожалуйста, об этом мужчине, которого мы будем делать расклад. Вспомните его глаза, улыбку, назовите его имя, какой он. Так, если сейчас сигнификация срезонирует, есть смысл смотреть до конца. Один вариант. Итак, какой мужчина? Какого мужчину вы загадали? Какой мужчина? Интересные характеристики. Так, мужчина по звезде, интеллект в первую очередь присутствует, да, выше среднего, идет к какой-то своей мечте, может быть миссия у него, видение себя, да, как будто бы он ведом какой-то идеей, мечтой, при этом эволюция и звезда, мужчина явно не останавливается в развитии. Тут, кстати, по эволюции, может быть, какое-то время у него был такой период, как, знаете, топтался на месте, но сейчас вот такой, как рывок делает человек. Если бы это была женщина, я бы, конечно, сказала, что у него сейчас такой период, там, может быть, занялся косметологическими какими-то процедурами, но это можно на мужчину протрактовать тут. Я не знаю, хотел сказать, дело к весне идет, да? Побрился. Ладно, шучу. Не брился он, да? Ладно. Может быть, занялся своим гардеробом, своим внешним видом. Может, занялся элементарно своим здоровьем, да? Процедуры какие-то там совершает. Может быть, физическим здоровьем, спортом занялся человек, бегает по утрам, да? Или уж не знаю, чем-то там, в спортзал записался. Вот тут такое, тут как будто бы мужчина явно не пустышка, да, тут такие у него глобальные мысли, мечты по поводу там реализации уже каких-то своих поставленных целей. Так, баланс, подарок, друзья, страсти. Такие карты чудные на самом деле. Мужчина старается себя держать в руках во всех смыслах, старается удерживать по этой карте баланс. Видите, тут балерина на пуантах стоит, равновесие держит. То есть в любой момент как будто бы, понятно, как мы все можем там споткнуться в прямом переносном смысле. А он как будто бы старается где-то себя даже обезопасить от каких-то ошибок. Может быть, старается все взвесить. Это как-то касается каким-то боком и принятия, может быть, решений, может быть, суждений о друзьях. И тут карта темперамент, страсть. Вот другими словами, если можно так сказать, этот человек старается сейчас где-то даже не принимать скоропостительных, да, господи, сейчас выговорю, решений, суждений по поводу друзей, особо кого-то к себе не приближать, не наделять кого-либо, там, друзей, или же там женщина, если ему понравилась какая-то, слишком не стараться наделять там этих людей какими-либо такими достоинствами, знаете, не очаровываться для того, чтобы потом не пришлось разочаровываться. Сам по себе он страстный, сам по себе темпераментный. Как-то мне так вот идет. Так, чудная какая-то сигнификация, честно говоря. Так, давайте, что по поводу друзей. Это о чем? Есть друзья стабильные.
Шабаш. Знаете, такое ощущение, вот как-то на друзей я посмотрела, есть у него друзья стабильно, это уже как будто перешли они в категорию родных людей. Может быть, карта род и стабильность, и друзья, может быть, даже родные люди, которые рядом с ним, ну уж не знаю там. Вот он их воспринимает как друзей. При этом карта искушения, как соблазн какой-то. Давайте так, в его жизни присутствует соблазн, но при этом он по карте мудрость старается как-то, опять-таки, вот эта карта баланс, это удержать вот этот баланс, эту гармонию какую-то, эту золотую середину, вплоть до того, что у него есть, скажем так, возможности где-то, может быть, даже по карте Шабаш, это во все тяжкие пуститься, может быть, весело провести время со всеми вытекающими. Но тут как будто бы человек включает голову и пытается контролировать все. Карта сама, мудрость уже какая-то присутствует. Он прекрасно понимает, что если он там его понесет, он поддастся каким-то искушениям, соблазнам. Карта башня, он может разрушить тот мир, где даже какие-то доверительные отношения, карта род и якорь, стабильность какую-то свою, может это разрушить. Ну, такой осознанный мужчина, что я могу сказать. Ну, вообще редко такое выходит, ну, дай бог, чтобы такое чаще выходило. При этом человек сам по себе страстный, темпераментный, такой чувственный. Так, подарок, о чем это? Это, знаете, я могу считать, как будто человек ценит тех друзей, истинных друзей, которые есть в его жизни, те уже сложившиеся какие-то взаимоотношения, да, будь то с родными, там, близкими. Человек умеет это ценить, это уже как будто бы, ну, научен каким-то опытом, горьким, не горьким. Так, подарок о чем? А при чем тут выезд? Сейчас девочке доложу. Так, смотрите, я спрашиваю подарок. О чем это? Уже тут вышел у меня карта подарок, но на этого мужчину. А тут подарок, и даже такие карты чудные. Письмо, это какое-то сообщение, информация. Карта лиса, хитрость. Это связано каким-то образом с вами, с вопрошающей женщиной. Карта сердца, то есть, ну, не знаю, какие-то, скажем так, влюбленность, нежные чувства к вам. При этом карта воительница и букет. О чем это? Причем тут? Это может быть, знаете, как человек старается этот баланс держать, даже если к вам он испытывает какие-то эмоции, да, вот так вот, вот тут карта сердца. При этом хитрость это с его стороны, лиса. При этом выбор у него может быть развилка. Выбор, то есть как поступить он может или так, или выбор из двух женщин. Карта дом. Наличие может в доме кого-либо. Вот смотрите, почему-то мне показано дом и разбитое сердце. Как-то странно. Я только порадовалась по поводу того, что тут мужчина такой осознанный, но тут мне как-то так странно показывает вот в отношении вас, как будто бы сердце. Так, это он в отношении вас, это сердце? Нет, это с вашей стороны. Девочки, это скорее всего с вашей стороны к нему эмоции, к этому человеку, потому что в отношении вас тут сразу у меня выскочил карта гроб, то есть или все закончено, скажем так. Тут он вас видит еще по карте воительница с мечом. То есть женщина, которая может контролировать свои эмоции, держать все под контролем. При этом карта букет, ну, понятно, привлекательна. Вы для него привлекательны, соблазнительны. По карте букет это какие-то эмоции, вот такие, знаете, из разряда конфетно-букетный период, да, когда у нас накрывает вот это такое, что влюбленность, эйфория какая-то.
Вот тут вот это все может человек испытывать в отношении вас, но это все, знаете, как будто бы букет имеет такое свойство срезанные цветы, они долго не стоят, то есть это быстро проходящее. Для того, чтобы это переросло во что-то более серьезное, нужно то ли прикладывать усилия, но они должны быть с двух сторон, то ли должно быть какое-то стечение обстоятельств. То есть если все так и дальше будет продолжаться, то это имеет, ну, перспективу такую, скажем так, вот как насколько оно феерично, ярко могло начаться, вот эти все эмоции накрыть, настолько быстро это может и закончиться. Вот тут почему-то, я не знаю, как-то так вот подсвечивают. Что за хитрость это? Ну, вот его больше показали как хитрость человека, который на развилке топчется, при этом показали дом и разбитое сердце. Это что? Это в доме у тебя такие ощущения? Может, ребенок у него есть и что? Карта паутина. У кого-то девочки элементарно не свободен, и тут ребенок, может быть, он чувствует себя как в паутине. И карта болезни, болезненное состояние. Почему? Карма. Урок какой-то, как ответственность. Нужно брать, нести ответственность. А почему хитрость тогда? Лиса, почему хитрость? Для вас. Для вас он скорее как наказание, этот мужчина. А он как в лабиринте. Хитрость, потому что где-то может быть даже нежелание, знаете как? Нежелание давать четких ответов на четкие вопросы, да? А человек старается вот этот баланс держать и до конца как будто бы... Тут даже может быть, как говорят, хорошая мина при плохой погоде. Ой, да, при... Ну, в общем, вы поняли. Вот и человек старается транслировать, у него все прекрасно, все замечательно. Я удерживаю контроль над ситуацией. При этом внешне может показывать карта, вот этот подарок, он может казаться таким лакомым кусочком, подарком. Но мы тут уточнили, это на вас выпало, это вы для него каким-то этим подарком являетесь. Но при этом я спросила по поводу сердца, скорее всего, он чувствует, что это вы его то ли любили, то ли любите. Ну, по крайней мере, какие-то эмоции к вам, вы как будто, он считывает, что вы к нему какие-то эмоции испытывали, это точно. Тут что-то как-то так... Много вопросов к этому мужчине. Так, неудивительно то, что вы на него смотрите расклад. Подпишись на канал и поставь лайк. Не стесняйся. Итак, его явные тайные мысли о тебе. Давайте посмотрим явные мысли о вас. Тайные мысли о вас. Так, эротические возьмем. Его явные мысли о вас. Его тайные мысли о вас. Так, его явные мысли о вас. Его тайные мысли о вас. Явные мысли о вас, тайные мысли о вас. Явные мысли о вас. Тайные мысли о вас. Еще эту колоду хочу взять. Она так, метафорические карты, очень красивая. Ой, явные мысли о вас. Тайные мысли о вас. Мы смотрим прямо сейчас, когда вы открыли это видео. Так, его явные мысли о вас. Прошлое. Какие-то планы в прошлом были.
Так, изменения, как будто бы сейчас, девочки. Так, уточнить хотела. Тут какое-то разочарование. Князь это он. Это какой-то другой мужчина. Всадник это он. Ну да, это почему-то. Так, читаем. Его явные мысли о вас. Он говорит, какие-то планы, которые были, они в прошлом остались, которые там строили, может быть, он строил в отношении вас. В прошлом осталось. Хотелось бы изменений каких-то, вот, может быть, надеялся на какие-то изменения, на то, что в лучшую сторону что-то, ну, правда, изменится. При этом это были форматы такие какие-то. Смотрите, карта, вот эта вот девятка огня, тут она своеобразная. Эта карта на самом деле как, знаете, таких какой-то яркой связи, но это связь, которая, ну, ни к чему не ведущая. Как вам сказать, ни к чему серьезному. Где-то сексуальная связь, интрижка какая-то. И тут такой показатель есть. Человек, даже мы смотрим явные мысли о вас, почему-то он четко понимает какую-то разницу между вами. Люди, по большому счету, особо не подходят друг другу. Какая-то интрижка, как будто бы, да, сексуальное влечение, да, но при этом вполне возможно, знаете, такое, как будто бы изначально в планах, допустим, вот как мне идет, как будто не было серьезности какой-то. Ну, вот эта карта так читается. Так, наказание. Так, наказание. Это о чем? Наказание мысли. Это у него желание вас наказать? Да, за ваш эгоизм, девочки. Это желание вас наказать, проучить за то, что вы как будто бы, знаете, то ли не пошли, не согласились на такие форматы, то ли, ну, слишком самостоятельный какая-то. Тут дальше следующая карта, всадница земли. Она показывает женщину, которая тут на лошади, она может твердо держится на этой, как бы сказать, на этой лошади, себя чувствует довольно-таки устойчиво. Она может и оградку поправить, она по большому счету не, как вам сказать, не особо заинтересована в том, чтобы там был мужчина. Есть хорошо, нету, ничего страшного, я и сама все могу. Тут как будто бы у него может быть такое желание вас наказать. Из-за чего? Из-за того, что вы не проявляете, ему так кажется, особого там, ну не знаю, как вам сказать, заинтересованности в нем. А тут карта и звезда на вас, ну, скажем так, он, может быть, он привык быть звездой, там уж не знаю, местного чего-то, а тут он говорит, а она сама себя ведет как звезда, как будто бы я должен за ней еще бегать, я должен к ней тянуться, тут ко мне должно тянуться, вот тут что-то такое, девочки, идет. Так, при этом явные мысли о вас, принятие, собака, друзья. Знаете, тут такое мысли, как будто бы он сейчас принимает, что мы могли бы быть друзьями, карта собака, принятие того, что, к сожалению, для него, карта освобождения, карта всадник, в отношении вас невозможно проиграть вот такие форматы, где-то, ну, легкая связь, да, ни к чему не обязывающая. Там пересеклись, там встретились. И это не секс по дружбе, не. Тут как будто бы дружба отдельно, секс отдельно, но сексом как будто бы уже вот этой какой-то легкой, повторюсь, ни к чему не обязывающей связи, освобождение уже как будто бы невозможно. Этого уже назад не вернешь, и это все уже, как бы он ни хотел, ну, скажем так, вы то ли планочку подняли во взаимоотношениях, в требованиях, то ли, в принципе, вас уже такие форматы не интересуют. И у него уже идет даже принятие этого. Говорит, ну, возможно, по карте собака можем как друзьями быть. Может быть. При этом тут вполне возможно с его стороны идет ревность. Но тут карта огонь, карта лестница. Такие какие-то
какие-то карты странные, я вам хочу сказать. С другой стороны, идет разочарование какое-то в том, что не случилось, не сложилось. Карта тут причастия, она такая метафорическая колода. Тут женское, мужское тело, переплетение, да, сплетение рук, сплетение ног, души, сплетение. И разочарование. Где-то разочарование в том, что ну так и не получилось, не сложилось. Где-то идет ревность, где-то идет принятие того, что у вас свой путь, может быть даже какой-то мужчина у вас уже новый, другой. И по карте лестница вверх, вверх, вверх вы идете. Ну и он параллельно тоже. Он тут, я думаю, что как будто бы двое довольно-таки амбициозных людей. И я думаю, тут и гордыня была присуща, и где-то желание продавить рамки границы друг друга. Каждый хотел, может быть, навязать свой какой-то вариант развития, то ли взаимоотношений, то ли вы могли просто показывать: со мной так нельзя, меня такие не устраивают форматы, я хочу другого, я стремлюсь к другому, я рассчитываю на другие какие-то, ну, как будто развитие событий. Вот тут как-то оно так все прослеживается. Явные мысли у девочки можно выделить. Каждый пошел своей дорогой. При этом он отдает отчет, что у вас все будет складываться хорошо, он в это верит. При этом какая-то ревность есть. Карта огонь тут такое. При этом всадник, он говорит, что ко мне как будто бы хода к ней нет, вот именно по нижним чакрам проявиться. Если серьезно к ней проявляться, если ты хочешь действительно чего-то, то это должно быть по карте князь, это вплоть до того, что берешь ответственность, вкладываешься. А и тут разочарование. Разочарование, что это невозможно. Вот это вот слияние почему-то не берет ответственности. Не так идет, девочки. Попытки еще, знаете, какие-то мысли у него есть по поводу того, что тут карта Арлекин. Может как-то нестандартно, необычно как-то проявиться. Потом у меня такое ощущение, как будто бы все равно идет разочарование. Он понимает, что все равно это ни к чему не приведет. Как-то так. Вот двумя словами, да, если перевести на человеческий язык, человек, мне кажется, привык к каким-то сценариям таким, как будто легко завоевывать, там, может быть, с кем-то входить в какие-то связи. Ни к чему особо, скажем так, не заботясь о том, куда и к чему это приведет, но явно не планируя что-то серьезное. Подпишись на канал и поставь лайк. Вот такие у нас явные мысли. Основные — это разочарование в том, что не случилось, не сложилось. Может быть, не получилось так, как он хотел, как он видел это все. Так, давайте дальше посмотрим. Тайные мысли о вас, да? Тут какой-то еще ваш эгоизм он подчеркивает. Может быть, это ваш здоровый эгоизм наконец-то проснулся. Это, видать, его так задевает. Так, давайте посмотрим тайные мысли о вас. Ух ты, а что это у нас тайные мысли? Такие чудные. Девочки, если, может, кому-то это будет не очень приятно, извините, все, что я вижу, я то и озвучиваю. Тайные мысли. Где-то идет сравнивание вас с другими, с иными девушками. Какая-то... Так, вот это вот токсичность, это о чем? Ядовитая. О чем это? Он говорит, вы очень отличаетесь от них. По белой вороне вот как-то выбиваетесь из, может быть, из привычного видение. Вот он видит женщин, допустим, одними. Так, ядовитая. Это он вас токсично видит? Нет, это он видит вас женщина, которая, может быть, пострадала в этой всей какой-то истории. Она проходит как очищение от вот этого всего. Так, это он токсичный? Нет, он не токсичный. Он говорит, я не токсичное отторжение.
А о чем эта история? А, это может быть другие женщины. Другие женщины, то ты их какие-то ядовитыми, токсичными видишь. Карта паутина. Это ты запутался? Это они? Это они. Девочки, тут какая-то история такая, он говорит. Для него привычно было, ну, девочки, как я по-другому скажу, работа дьявол, это сексуальные какие-то связи. Где-то для него нормально, привычно было даже этих женщин, вот эти вот, как в сети в какие-то, заполучать, погружать в какие-то иллюзии. Он говорит, они сами готовы были, знаете, видеть, принимать желаемое за действительность, как дети, как наивные какие-то дети. Это как обычная работа, говорит, для него это вот было. Не знаю, что он такое говорит. А вы тут как-то выделяетесь из всех этих женщин. Но он говорит, вы как прошли уже очищение от вот этого всего, от какой-то истории, как отмылись от этого. Я не знаю, себя он токсичным не считает. То отторжение нет, говорит. Ну, типа они сами виноваты, да, что хотели, то и получили. При этом на вас ложится карта, вот эта вот женщина, которая поднимает вот осколки, собственно, ну, тут как зеркало разбито, да, и девушка наклонилась и собирает осколки. Это как осколки былого счастья. Где-то, как эта карта еще называется, как унижение. Женщина чувствует себя где-то, девочки, обесцененной, где-то как будто бы предали ее любовь. Так, тайные мысли о вас. Смотрите, еще унижение вот это вот какое-то. Где-то как любовь, может быть, ту, которую вы испытывали, он не, даже, ну не знаю, нельзя так говорить, не заслужил. Он не, ее не оценил, вот если можно так сказать. Угу. При этом, я думаю, вы заставили его задуматься как-то об этом. При этом он, знаете, о чем говорит? Что в прошлом вот это унижение, какое-то такое состояние ваше, возможно, даже как будто бы вы могли ему давать эту любовь, вплоть до, знаете, как песня «Дотянись рукой твоя», всегда были рядышком. Просто если любишь, да, то правда идешь на очень много, и на многое ты смотришь совсем по-другому. А когда любовь проходит, ты кто с улыбкой, кто с каким-то даже раздражением думает, блин, как я не замечала каких-то объективных вещей. Ну, на то она и любовь. Да, влюбленность, страсть. Тут карта, видите, девушка запрыгивает на этого мужчину, девушка раздета, где-то уже сняла себе одежду, а он такой сидит в шляпе, говорит, я этого не ожидал, я к этому не стремился, но при этом сам ее к себе прижимает. То есть где-то и выгодная такая позиция с его стороны. Типа, я не против, по большому счету, но если что, ты сама все. И если что, то ты сама несешь ответственность за свои поступки. То тоже как-то идет перекладывание где-то ответственности на женщину. Ну, ты же сама этого хотела. Так вот, вот это какое-то унижение ваше, вот это тайные мысли. От того, что где-то вы инициировали ему, кажется, или больше были в нем заинтересованы. А сейчас вот говорят, что после этого всего девушка выросла. Он так и остался вот таким каким-то маленьким мужчиной. Ну, не буду тут никого обижать, но эта карта так читается. А девочка, вот видите, огромная, выросла. То есть даже где-то научена девочка вот этим болезненным опытом. Научена, и карта дерева, это, скорее всего, тут как будто бы для вас совсем по-другому вы сейчас смотрите, опять-таки, на взаимоотношения. Где-то для вас очень важно по карте дерева. У кого-то, извините, сама себя перебью, это вопрос физического здоровья. Кстати, вы могли пострадать. Где-то у кого-то могло быть там и депрессия, и, правда, какие-то, не приведи Господи, психосоматика. Действительно могли пострадать от взаимодействия с этим человеком. Карта дерева тоже как по здоровью читается иногда. Ну, ладно, это такое.
Тут, скорее всего, как будто бы для вас четко, ясно пришло осознание того, что, допустим, мужчина не готов дать там, ну, по дереву это построение отношений каких-то прочных, может быть, как замужество, еще что-нибудь. Вот тут такое, как будто бы, и вы для себя осознали, что для вас в приоритете вот такие какие-то прочные взаимоотношения. И вот в этом вы как будто выросли, вы переросли уже там какие-то интрижки, флирт, вот непонятные форматы, вот такое вот. И он это видит, он говорит, она выросла уже. Так, тайные мысли. Смотрите, когда вы вот так выросли, когда вы в приоритете для себя четко там точки над «и» расставили, да, что для вас приемлемо, а что у вас для вас вообще неприемлемо. Тут он подчеркивает магнетизм ваш. Он заметил, насколько вы притягательны для него, замечает. Может быть, и для других, для иных мужчин вы притягательны. Карта такая красивая, написано магнетизм. Где-то даже он не может это объяснить. Ну, притягательно. Так, при этом мысли тайные о вас, о том, что какой бы вы ни были притягательной, но вы уже не стремитесь там к сближению с ним, к общению с ним. Скорее по ракушке какой-то закрываетесь этим, ну, таким как панцирем, да, и все, и старайтесь никого к себе не подпускать, его точно. При этом, так, наигранная святость, это ваша, тяжело, это его наигранная святость. Тут, скорее всего, наигранная святость, где-то как будто бы вы на него смотрите уже по-другому. Если у него есть семья, тут вышла карта семья, дом, то может быть даже как-то вы, может быть как-то себя так вы повели, вы дали ему понять, что ну, где-то вы как игру его какую-то раскусили, где-то его какие-то двойные стандарты, да, о том, что он может транслировать одно. Допустим, вот у меня семья на самом деле, там это, там, не знаю, что там, я несу ответственность, но при этом, если какой-то формат легкий, ни к чему не обязывающий, вот там с какими-то дамочками, то вполне возможно всплыла информация такая, где он там, оказывается, может себе позволять там какие-то связи на одну ночь, ни к чему не ведущие. То есть, ну, уже какая-то вот наигранная святость. Вот тут что-то такое. Ну, и для вас это стало как тяжелой ношей. Где-то, может быть, для вас стало понимание даже, ну, осознание того, что насколько человек может быть каким-то двойственным, двуличным, вот так вот как-то, как будто вовремя, когда ему удобно, он может вас в одни погружать в иллюзии, когда ему это неудобно, он может быть совершенно другим. Человек за вами наблюдает, продолжает наблюдать, вы ему интересны. Так, поездка, молния, ключ. Он допускает мысли, вот это тайные мысли, да, опять-таки, может даже скрывает самого себя, что почему он за вами наблюдает. Потому что, может быть, настанет такой момент, когда карта поездка, молния, как будто его может что-то как озарить, или стечение обстоятельств, или что-то накроет, когда ему захочется к вам, карта поездка, приехать, появиться. Может быть, тогда, когда он подберет ключик к вам, или найдет этот ключик к вам. Сейчас я спрошу. Ключик к вам хочет подобрать через время, он говорит. Не сейчас, через время. Может быть, я этот ключик к ней подберу. Что это за молния, озарение какое-то? О чем это? Карта гроб, карта луна, карта ключик. Смотрите, он говорит. Я спрашиваю, что это за молния, озарение, чего это касается? Он говорит, карта гроб. Вроде как в точке над «и» расставлено, все закончено, но на самом деле луна, зависимость какая-то есть, притяжение есть. Этого, говорит, никто не отменял. Она все равно для меня как непрочитанная книга остается. Этот магнетизм какой-то вот притягивает, она меня к себе манит. Может быть, сексуальное влечение осталось, по луне это тоже. Он говорит, все равно мне нужен как бы ключик, я хочу этот подобрать к ней. Ну, девочки, 2 раза этот ключик вышел. Вот это такие тайные мысли, с которыми он, скорее всего, он даже сам особо не хотел бы их слышать, слушать. Скорее всего, он гонит их от себя подальше. Так, то есть, по большому счету, через время даже он готов, может быть, не факт, что готов, да,
Он говорит, и может быть будет возврат какой-то, может будет попытки, опять этот же, повторюсь, этот ключик к вам подобрать. Поэтому человек за вами наблюдает. Ну, я даже не знаю, что спрашивать. И так все ясно. Все, девочки, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо огромное за то, что вы со мной. До новых встреч.